1 квітня на виконавчому комітеті було запропоновано заборонити продавати алкогольні напої людям у військовій формі. К сожалению, актуальная проблема идет в общем-то употребление алкогольных напитков в вспомогательной службе. Много очень призвано сейчас народного хозяйства мобилизованных людей, которые в общем-то по статусу как бы и контрактники, но по сути дела как срочные солдаты. Очень много людей в форме Ходят покупать спиртные напитки В том числе и в вечернее, и в дневное время Потом люди, к сожалению, боятся Есть случаи, десятки случаев Смертных случаев Солдаты так пьют, что просто умирают от алкоголя Я приведу пример. Что ну, у нас население пьет не меньше Например, в, в Ираке Запрещен сухой закон во время боевых действий Там военная полиция следит И даже пиво солдат не пьет У нас, к сожалению, пьют но я хочу сказать, вот в городе, Житомир – милитаризированный город, порядок причин, лю Людей в форме я бы предложил органам торговли вот, запретить продавать спиртные напитки вот солдатам, которые вырываются с полигона, набирают его полигон, потом ее пьют по, по дворам. А? Я считаю вопрос. <плес> <плес> Заступник міського голови Сергій Сухомлин вважає, що на засіданні потрібно розглядати питання, які будуть реально впроваджені. Хто зараз, чоловіше, каже, у формі, там пройшов дороги будуть Інформаційне агентство. Всі новини.